Добрый день всем! С вами мастерская Shop Handmade. Сегодня я хочу вас ознакомить с новым ассортиментом искусственных цветочков. Выбор просто шикарный, на все абсолютно вкусы. Есть бумажная роза, небольшие цветочки в букетиках по 12 штучек в разных цветах. Сейчас я вам покажу ближе. На проволочном каркасе. Глубокий бордовый, белый, мятный, розовые оттенки. Потом роза есть еще из фоамирана. Белая, розовая, в айвори цвете, белоснежном. Также маленькие букетики по 12-6 штучек с фатином и без фатина. Отдельно головочки вот такие вот небольшие, красивые. Очень удобно с ними работать. Есть цветочки мака, тканевые, в разных цветах. И из фоамирана. Тоже самые разные оттеночки имеют. Потом есть вот такие красивые букетики. Таких засахаренных тычинок. Очень красивые. Украсят любую вашу работу. Они есть тоже в розовом, в голубом, в разных цветах. Потом листики пополнили еще. Такой как трехлистничек. Если необходимо, его можно разрезать. Вот такие вот листики побольше. В общем, самые-самые разные. Красивые цветы пионы. Очень красивые. Хорошая ручная работа. А букетик по 3 штучки. Ромашки разных цветов. Очень красивые. Как натуральные. Приятно даже трогать. Беленькая ромашка с желтой серединкой. В общем, есть на что посмотреть, есть что выбрать. Заходите, пожалуйста, на наш сайт. Ссылочку я оставляю под видео. Знакомьтесь с ассортиментом. Выбирайте, что вам по душе. Мы всегда на связи. Добро пожаловать к нам. Всего хорошего.